Вчера 3, сегодня утром 6. Это количество ДТП в городе. Так влияет снегопад на статистику происшествий. С наступлением сегодняшнего дня происходят ДТП, и связаны они именно с серьезными дорожными условиями, с тем, что постоянно выпадает снег. Произошло с утра до обеда произошло 6 ДТП, все они связаны с несоблюдением дистанции. Автолюбители меняют привычки вождения гораздо медленнее, чем меняется погода. Вроде бы просто: снега больше, скорость ниже. Но учитывают это не все. Но при этом каждый в снегопад вспоминает дорожников недобрым словом. Не чистят, во-первых, снег идет, они обычно чистят после снегопада. Надо дороги расчищать, брать всем лопаты в руки и поехали. В МУБДЭС говорят, что поехали еще ночью, но снегопад явно аномальный, это очевидно. Почему и успеть везде не удается. А уж во дворах, где должны сейчас вовсю работать управляющие компании, и вовсе дело плохо. Я оставила машину, дошла до ресторана ровно на час. Машину все занесло. Отсюда не выехать, парковка не расчищена. Всем безопасного движения, потому что аварий, я смотрю, уже много. В общем, резко наступившая зима добавила всем тем для разговора и забот на трассах. В основном все ругаются, и водители, и пешеходы. Но среди всеобщего недовольства есть и те, кто излучает позитив. Опаснее, да, движение затруднено. Ну а так, погода меня очень радует такая, если честно. Наконец-то пришла зима к нам в город. Такой вот повод для хорошего настроения и терпения, потому что синоптики обещают, что снегопад будет идти и в выходные.